красивая одежда. И это парчевая одежда. И вот тут вот рукава, тут это парча. А низ шелк. Да, вот тоже красивая одежда. Оригинальная. Вот тоже красивые одежды. Узоры, занавески какие шикарные. Место вообще тоже шикарное. Это тоже где-то в старом городе снимают, обстановка. Просто великолепная. Так, у этой тоже красивый наряд, волосы. Красиво сделано, занавески, так. Красиво все сделано. И вот тоже интерьер комнаты, очень красивая одежда. Вообще шикарно все снимают. Так, пейзаж тут хороший. Так, вот у этого тоже одежда интересная. А в комнате, интерьер комнаты, что предметы. Да, вот тут тоже это жаккартовая ткань. На ней, видите, на жаккартовой ткани очень удобно рисунки делать. Вот интересный наряд. Так, у этого парча красиво сделано, оригинально вообще. Интерьер комнаты шикарный. Так, у этой тоже красивая, посмотрите, прическа и украшения какие. Наряды. И опять мы возвращаемся